костерок был сухой травы. Разжигается, ну, можно с одной печки, если хорошая, или с пару спичек. То есть трава, которая в инее, ее можно поджечь, обтрусить сначала, она сухая абсолютно, и потом она горит. Хорошо. Ну, потом можно дровишки подложить, и у вас будет костерок. Собрали травичку вот обычную, обтрусили от воды, то есть от иния. Ну, видите, растет. То есть она сухая. Самое главное ее сорвать, вытрясить. И она будет у вас гореть. Пару спичек, которые одна ее согреет, а вторая разожжет. Или можно даже с одной, если правильно разложите костерок. То есть его поставите пионерский. И потом можете подкладывать дровишки. Вокруг лепота. Смотрите, какая лепота.